души сквозняк, боку прострелы. Мы всех сомнем все время здесь, нечестно в жизни нашей. И кашель сотрясает весь старинный замок кашель. Аче, аче-че, аче-че. Один лишь доктор был у нас, но протянул недолго. Был конюшник, недобрый час, но не помог он долго. Сквозняк, как прежде, по щелям, а балки точит шоршей. И шансы выжить по нулям в старинном замке кашель. Аче, аче-че, аче-че. А в общем, карантина нет, больным, но не заразный. Так заходи же к нам, сосед, наш замок безобразный. Но если ты с утра здорово чуешь там от стражей,